ты еще любишь Атланта? Да, Фиди, я еще люблю Рябоголова, но ведь он до сих пор любит Лайлу. А если вдруг он уже разлюбил Лайлу? Брось, Фиди, главное только молчи. Слышишь? Молчи. Да, конечно, Хельга. Дело в том, что некоторые личности уже догадываются о том, что мне не безразличен Рябоголовый Арнольд. Ну и кто же это? Это не особо важно, Фиди. Главное держать все в тайне.